Путин ввел мобилизацию. Многие убежали в Казахстан, в Грузию. И их потом хаят в автобусе. Выезжайте, мы оккупанты. Какие мы оккупанты? Историю-то все позабыли. Независимо, кто Польшу дал. Российская империя. Я Российскую Федерацию уважал и буду уважать. Я родился в ней. Не знаю, мне нравится Российская Федерация. Materiał, który dzisiaj obejrzymy, jest odrobinę inny niż to, co pojawiało się na kanale w przeciągu ostatnich tygodni. Na pierwszy rzut oka niby jest to materiał opowiadający o kolejnym zakątku w Rosji, ale to tylko pozory. W rzeczywistości jest to materiał opowiadający o ludziach mieszkających w głubince i ich zrozumieniu genezy ich problemów i złego życia. Przeniesiemy się do rosyjskiej Karelii, która gościła już na kanale kilka miesięcy temu, ale tym razem będzie to materiał o ludziach, przedstawiający przekrój najprzeróżniejszych punktów widzenia. Zobaczymy kilka ewidentnych ofiar propagandy sączącej się ponad 20 lat z telewizora, jak i ludzi w pełni świadomych otaczającej ich rzeczywistości, dobrze rozumiejących, co jest przyczyną ich złego życia na Karelii i kto jest winny takiego stanu rzeczy. Małe miasta w Karelii mają niski standard życia, ale ludzie z reguły nie obwiniają za ten stan rzeczy lokalnych władz i Putina, a swoich zachodnich sąsiadów. Wielu boi się, że Finlandia zaatakuje ich po przystąpieniu do NATO, a także uważają, że Rosja prowadzi sprawiedliwą wojnę obronną. Jednak nawet w rosyjskiej głubince są również ludzie, którzy zdają sobie sprawę z tego, co naprawdę dzieje się w Rosji. Dokument powstał 26 sierpnia 2023 i jest to niezwykle interesujący zbiór opinii mieszkańców regionu Karelii, który dość wyczerpująco przedstawi, jakimi schematami kieruje się ludność głubinki i, w gruncie rzeczy, czym różni się tok myślenia prostego ludu pracującego, karelskich wiosek i miasteczek, od tych reprezentujących cienką warstwę inteligencji zamieszkującej te regiony. Będzie to bardzo ciekawy materiał społeczny o kontrastujących tokach myślenia i postrzegania rzeczywistości. Materiał ma niewątpliwie pewne zadatki krajoznawcze, ponieważ zobaczymy piękne widoki. Proszę również zwrócić uwagę na ilość tak zwanej Z-propagandy, w którą ten region najwidoczniej obfituje. Będę mówić, kim są poszczególne osoby, które pojawiają się na ekranie, a pierwszym bohaterem, jaki się pojawi, będzie Maksim, z zawodu kierowca. Spoglądamy na ekran. Хватает всегда дороги, еще что-то. Но если на это смотреть и жаловаться постоянно, а самому ничего не предпринимать для этого, то ничего в твоей стране и не изменится. Финляндия находится от нас, получается, прямо напротив, город Калевала. Во время оккупации Карелии было построено около 16 концлагерей именно финнами. И не знаю, я к ним отношусь на самом деле не то, что хорошо, плохо. Я как людей там несколько, допустим, знаю некоторых. И они в большинстве своем не поддерживают политики государства, которое проводит ихняя пропаганда, или не знаю, как, я не знаю, как это просто назвать правильно. Я надеюсь, СВО пройдет, как задумано лидером. Мы славяне, мы единая группа народностей, хотя пока Украина это не все осознают, но я надеюсь, осознают, скоро все это будет хорошо. На данный момент крупнейший угольный бассейн в Европе наш. Мы можем регулировать цену на уголь, на газ и на нефть. То бишь, это все благоприятно скажется на наших соседях, то бишь, Белоруссия, Украина, Казахстан, Молдова, Монголия. Мы можем регулировать цены на этом рынке, мы можем устанавливать уже некоторые вещи. Несмотря даже на внешнеполитические какие-то факторы, я считаю, что все равно в стране становится лучше жить с каждым днем. У меня старший брат есть, он был председателем здесь депутатского совета. И вот мы все время продвигали историю о том, чтобы возродить СССР с союзными государствами, с главами государства, остающимися отдельно, но основать один и все, едино жить. Максим выкористует певные слова, благодаря которым мам припущения, граничащие с певностью, что огląда 60 минут. Отож слово «тобиш», тумаченное как «а мяновите», jest ukochanym słówkiem Skabiejewej. Ich
хорошо. Сейчас люди гибнут, молодежь гибнет, приезжает, то ноги нет, то руки нет, а то так Господу Богу отдает полностью свою жизнь. Очень тяжелая обстановка, нехорошая. Валентина Ивановна, эмеритка. К чему приведет, какие-то вот эта Америка тут привязалась к нам с этим, со всякими с оружием. Если бы, конечно, только мы воевали с Украиной, мы давно уже победили, и слов нет уж. Ну, потому что мы русские, а мы их всегда побеждаем. Везде и во всем. Ну, у нас финны, ну, в НАТО-то они вступили, да. Да еще вот этот украинец, этот чокнутый-то, этот Зеленский, тоже вот толкается. Но пока его еще не пускает. Бог знает, что будет. Будет, так ну что же делать? Что же делать? Будут, так будут. Нам не страшно, как говорят, нам не страшен серый волк. Czas na Igora, wojskowego, który opowie trochę o tym, jak wojsko pomaga we wpajaniu patriotyzmu. Служащий, прохожу службу здесь. Мы взаимодействуем очень как бы с городом, со школами, со всеми. Совместные мероприятия, такие там, как 9 мая. Во всех школах стали петь гимн, ритуал поднятия государственного флага. Вот, как бы, да, прививают вот этот патриотизм. Поколение такое, что не хочет и никто не служить, не учиться нигде там в военных училищах. Так, сейчас им хочется больше вот все отдыхать как-то. Это нам еще родители прививали, потому что свои какие-то вот эти устои там пытались объяснить, как лучше, где-то по дисциплинированию, построже. Ну, я выбрал военную службу. С 17 лет пошел в военное училище. Давал клятву, присяги, поэтому что делать? Не знаю, я уже был на границе, как бы там полгода, вот, вернулся. Вы знаете, вот мне в Госдуме Путина нравится, что у нас по закону Российской Федерации не имеет имени пола, допустим, да? Юрий из завода палач. Послушаем, что надо поведения. Ну, в 12 родился ребенок, допустим, так как раньше в советское время было. Есть писюн, это мужик. Сволнуха, это женщина. У нас закон сейчас ввели в Госдуму, что ну, не надо так делать, не надо. Вот. Они смотрят на европейских вот это. Ну, это бред, вот, честно говоря, это бред. Но финны они такие. Некрасивая нация, я могу сразу сказать. Украина это очень жестко. Россиянам, кацапы, орки. Это не дружная страна нам будет никогда. Ну, поляки много влияют. Мы ввели войска, я с ни с кем воевать не собираюсь. Зачем так вот глупости говорить? Ну, просто оскорбление. Ну, честно, это очень неприятно. Никто не хочет воевать, никто не. Но это зависит от верхов, не мы же простой народ. Мы простые работяги, что? А что мы можем сделать? Будет мобилизация, поедем. Ну, что, в тюрьму идти или, идти на ВСО? Путин ввел мобилизацию. Многие бежали в Казахстан, в Грузию. И их потом хаят, в автобусе выезжайте, мы оккупанты. Какие мы оккупанты? Историю-то все позабыли. Независимо, кто Польшу дал. Российская империя. Я Российскую Федерацию уважал и буду уважать. Я родился в ней, и не знаю, мне нравится Российская Федерация. Пан Юрий, niewątpliwie, jest wspaniałym przykładem retranslatora propagandy, czyli osoby, która chłonie propagandę, a potem dzieli się nią z otoczeniem, jednocześnie myśląc, że są to jego własne poglądy. В течение 20 лет из каждого утюга внушалось, что мы окружены врагами, что все нас не любят и хотят всячески обидеть, и что если мы не будем железной рукой навязывать всем свою волю, железной рукой навяжут свою волю нам. Вот так устроен мир. И люди постепенно этим проникались. Я убежден, что это на 75% наведенное чувство и наведенное отношение. Да, там на какую-нибудь четвертинку, это да, вот внутри сидит это имперство у российских граждан. Но если бы не целенаправленный курс государства на то, чтобы все это взболтать и поднять со дна на поверхность, все как-то было бы спокойнее.
И да, это в том числе ведет и к проявлениям враждебности к финнам и к полякам, в которых видят сбежавших из-под российской власти. Это представление о том, что Россия – это пуп земли, она вправе всем диктовать свою волю, ее все должны слушаться, а кто пытается выйти из-под ее подчинения или вышел когда-то из-под ее подчинения, ну, те, конечно, враги, негодяи, ну и вообще их надо вернуть в силу. Александр Скобов, историк и обрońca прав człowieka. Bardzo trzeźwy pogląd, acz dodałabym jeszcze czynnik syndromu postimperialnego, a także uczucie krzywdy, które jest wpajane Rosjanom z dużymi sukcesami. Uczucie krzywdy, że perfidny Zachód zniszczył ZSRR, magiczne, wręcz mistyczne państwo ich szczęśliwego dzieciństwa. Im gorzej żyje się w obecnej Rosji, tym łatwiej wpajać im uczucie bycia pokrzywdzonym, jak i nostalgię za ZSRR, które trzeba byłoby odbudować, o czym mówił Maksim. Przenosimy się do Miedwieżegorska i posłuchamy Walentyny, nauczycielki muzyki. Главное, что дорога, по которой едут все шишки, она сделана. А больше, а где? Разве людям нужны дороги? Нет, пусть вот берут наш местный российский АвтоВАЗ, там Козлов, там Лада Нива, на них пробираются через это все. Патриотизм, как выражают, как говорят, это любовь к родине. То есть ты должен всем показывать и доказывать, что ты вот любишь родину, что ты ей дорожишь, она у тебя самая лучшая, самая хорошая, какой бы она ни была. Это ограничение очередное для людей. Ну, я сама сейчас преподаю у детей и у маленьких, которые не фильтруют свои рассказы и говорят все, что думают. И они очень сильно устают от вот этого напора, который идет со стороны власти. У них появляется такое отвращение, что ли, к этому. Им это неинтересно становится, и это как обуза такая для них. В моем случае, так как я человек творческий, работаю с детьми, у меня только предостеречь, так скажем, следующее и будущее поколение от вот этих наших каких-то ошибок. Через песни, то есть когда разучиваешь песни, мы же обсуждаем смысл. И есть разные песни, есть более патриотические, прям, ну вот видно, что человек писал по заказу. Есть песни, например, связанные с войной, «Сохрани там жизнь», «Мир на земле» и вот все в этом духе. То есть я стараюсь не давать что-то прям четкое, патриотическое, под заказ написанное, а именно с прицелом на будущее, чтобы они запоминали вот эти смыслы, вот эти лозунги. Я была удивлена, когда вот 9 мая и висит там гроза, молния вот эта перевернутая. Не поняла, в чем фишка, почему она здесь должна висеть. Ну, это, мне кажется, уже подмена понятий какая-то идет для людей, вот, чтобы они рассуждали так, как удобно сейчас власти нашей. Даже те люди, которые когда-то, может, пару лет назад, может, 5 лет назад говорили, что вот у нас там все плохо, там то-то не так, это не эдак, и которые путешествовали по разным странам, они сейчас закрылись от всего мира. Говорят, что все у нас замечательно, что мы самые лучшие. И говорят даже зачастую вот просто
цивилизованными вот этими фразами. Но те, кто понял, что происходит, тот вряд ли будет уже прежним. А те, кто стараются сторониться этого и не знают, что происходит, и просто отдалились от этой информации, те действительно живут в своем мирке, не замечая того, что там происходит, и пропуская мимо информацию и из телевизора, и из интернета, и просто не реагируя на нее никак. Я была на работе, мне позвонила моя мама, сказала, что горит дом. Я сюда приехала, ну, где-то минут за 20, наверное, что пробка уже была. И, ну, я приехала, уже все, дом полностью горел. А теraz oddajmy głos pogorzelcom. Tutaj zobaczymy matki wielodzietne i emerytki. Пожар произошел по вине, говорят, подростки в этих разрушенных сараях, у нас тут стояли разрушенные сараи, что-то жгли, типа металл обжигали. Обращались в соцзащиту и выяснили, что у нас фактически у всех доходы типа превышают прожиточный минимум, который 17 тысяч, и нам в помощи отказали. Всем, даже у кого дети. Подоходные налоги мы платим, мы работающие, нормальные люди все фактически. Все отчисляем государству. Ну, случилась такая ситуация у людей. Нас же немного, в принципе, даже по всей стране, блин. Почему государство нам не может оказать помощи? Ну, они обещают там что-то когда-то будут типа строить, и, может быть, вы в первую очередь будете. Вот это такие обещания. У нас нет жилья в городе, никто ничего не строит. Денег нет, серьезно. Тут, очевидно, навязание до несмертельной фазы Медведева. Пенензи нема, але вы все там тримайте. Это наше платье. Ох, наверное, дочкина. У меня прошел, получается, прожиточный минимум на 400 рублей превысило. Там вошли детские пособия, и в марте я уволилась с работы со своей основной. Там была выплата, расчет. Вот, они это все посчитали, и у меня 400 рублей вышло плюсом. Мне отказали в пособии вот в этом 200 тысяч единовременном. Я говорю, у меня сейчас в сентябре два школьника, один в ясельке ходит. Мне как на этих 400 рублей, помимо того, что вот кормить их надо ежемесячно там, одевать, и еще вот это все дело покупать заново. Да и нам спать не на чем, элементарно, вообще у нас ничего нет. Писала я выше, все вот они на закону вот эти ссылаются. Вот по этому пособию мне отказали, и все по закону сделано, все. Трое детей. Нам предложили тоже жилье без туалета, без воды. Я говорю, вы что, совсем что ли? Как я буду без воды с тремя детьми жить? И вообще без всего. Потому что они вообще не выделили ни копейки. Вообще ни копеечки не выделили. А сейчас муж у меня ушел на СВО вот позавчера. Потому что безвыходности нет. Ни администрация не помогает. Все. Он говорит, а что мне здесь делать? Он хотел устраиваться на другую работу, а тут вот так вот получилось. Он говорит, ну что, помощи никакой нет. И что? Надо рассчитывать только на себя. Вот ушел. Отговаривала, не смогла вообще не отговорить ничего. Вот сегодня вот должны отправить уже без подготовки, без всего, прям на передовую. Подписал контракт и ушел. Конечно, не хотела, ну а что делать? Потому что мы сейчас в такой ситуации вообще. Muszę skomentować, że obecnie przemysł zbrojeniowy lub wydobywczy dość intensywnie walczy o pracowników. Więc to nie jest tak, że totalnie nie ma w Rosji innych możliwości dobrego zarobku poza wojną. Писала в администрацию президента. Мы сейчас ждем официальное, то есть нам надо дождаться от прокуратуры официального решения, что они нам на это все скажут. Официального отказа у нас нету еще от администрации по поводу ни квартиры, ничего. То есть они не дают никаких бумажек, что они нам именно отказывают. Но и в то же время они ничего не делают. То есть они просто тянут время. Ну, вам же не отказали, ждите. А где жить с тремя детьми, осень на носу, как бы никого не волнует. Квартира была куплена за материнский капитал, соответственно. Мы с детьми здесь были прописаны. Они у нас спросили, где вы сейчас живете. Мы сказали, что нас сейчас пустила тетя пожить.
На этом администрация месяц уже пропала. Плати налоги, не плати налоги, наше государство никогда, наверное, простым людям не помогает. Я не знаю, я должна, наверное, выйти палатку вот здесь вот поставить с детьми, сфотографироваться, пожить здесь неделю, после этого, может быть, что-то тогда изменится. У нас сейчас законы пишутся моментально, поэтому не знаешь, что будет дальше. Куда-то идти, скандалить, выходить на какие-то акции. То есть, если бы не дети, да, одно дело. А когда поставят под угрозу, что просто заберут тогда детей. Но вы же сейчас, ну, я сейчас, допустим, с детьми прописана на улице. У нас нету ничего больше. То есть, соответственно, что они скажут? У вас нет жилья, значит, детям будет лучше там. Мы только всем должны заплатить, а больше мы здесь ни для чего не нужны. Как они сейчас говорят, что это уже Россия у нас, Мариуполь, они там за 3 месяца кварталы отстроили, а здесь все, что они могут предложить своему народу. Czas na Siegierze, a na ekranie zaraz zobaczymy Siergieja, pracownika kolei. Так а кому Карелия вообще принадлежала изначально? Когда-то же, наверное, финнам она принадлежала. Просто видели уровень Финляндии, уровень жизни и уровень, например, Сегежа? Мне кажется, тут все подписали бы поехать бы в чистоту жить, чем жить в помойке. С работы? Зона, железная дорога, комбинат. Ну, сейчас все вот СВО, например, там такие зарплаты. Тут же у нас нет таких зарплат в маленьком городе. 30-40 тысяч, а там 200 обещают 600. То есть многих, мне кажется, это мотивирует. У меня вот знакомые сколько служат, приезжают, все в порядке как бы. Считаем, без, ну, никто не был не ранен, ничего, все получают деньги. Ну вот один друг у меня погиб, а другой как бы приехал нормально все. Да я сам, мы как бы сами чуть не уехали в Вагнер. Мы хотели не то, что там идти за родину воевать, а чисто к пацанам, к Вагнеру поехать. А просто жена не отпустила, там беременная, начала слезы лить там. У меня друзья там служили, вот они говорят, там очень хорошие отношения. К Шойгу не могут же подойти по имени, например, да, а там вот солдаты Пригожин, например, по имени. Дядя Женя. То есть это уже как бы много чего стоит, то есть он не за, там, не считает, что они простые пацаны, а я там король, бог там. Как Путин, там 2 недели карантин, говорят, попасть. То есть это не простота, я думаю, вообще. Я уже забыл, как в последний раз даже говорил про войну. Вообще уже как-то все всех забили на нее. Пока все нормально как бы. Если сравнивать там, что было раньше в СССР, например, в конце СССР, и что стало с Путиным, я, ну, как бы, если за этот момент взять, большой ему респект. Ну, просто, ну, сейчас такая ситуация, он как бы с ней с самого начала варится, и как бы есть вариант, что он закончит ее нормально. Они на переправе не меняют. Скажем, что поражение на Украине, будем платить всю жизнь. Отправим 1000 солдат воевать, 100 тысяч, 500 тысяч, много погибнет. То есть лучше пускай будет Владимир Владимирович наш. Ну, еще год, лет 5 хотя бы. Ну, просто у нас же пока ничего не сказало, цены не повысили. Хоть уже 2-й год страна воюющая считается. Napis na ścianie kroczę po Siegierze. A przed nami rozmowa z Tatianą Wasiliewną, emerytką, byłą więźniarką obozu. За Путина? За кого? Я всегда голосую за него. Он добрый. Тоже жалко всех людей здесь жалеет. Я узник малолетний. Но война началась, мне было 5 лет. Брату 4, сестре 3 года. И мама была беременна. И вот нас сдали туда, в Германию. Трудно жили, послевоенные. В сарае жили, сено было там какое, голодовали люди, пухли, болели. Тяжелые времена. Голод, холод, разруха. Перенесла и войну всю, а лагерь этот. И вот опять то же самое. Америка начала, а мы до сих пор не воюем. На нас напало. Все время это, ненавидели нас, что поляки, то эти финны. Ненавидели русских. Мы такие добрые русские, жалостливые. Не знаю. Не знаю почему. Ничего не делали, кажется.
Дай бог, чтобы кончилась эта все заваруха. И ребята вернулись домой. Ну ничего, выкарабкаемся. Posłuchajmy Pawła, byłego współpracownika kolonii karnej, jednego z przedsiębiorstw miastotwórczych Siegierzy. Ja Хохлофин, наверное, так, если уж брать в таком плане. У меня корни с Донбасса, ну и с Финляндии, соответственно. Край тысячи озер у нас называется, что Финляндия, у нас озер больше, чем Финляндия. Финны к нам приезжают бухать, если прямо говорить. Говорят, что мы, не-не-не, эти кочегарят вообще по-черному, приезжают нам конкретно выпивать. Ну, вот конкретно брать нашу улицу, у нас 4 дома всего. То есть 4 дома и колония, конечно же. Буквально шаг в сторону, все, сел. Ну, не то, что режим в стране нет, в том плане, что, ну, взял, уступился, и все, и влип. Колония, это колония. Я сам-то работал 2 года. Я попал в режим, то есть я работал в режиме с осужденными конкретно. Ходил, гулял. Меня зэки там чуть ли не обнимали. Павел Иванович, ты пришел, ну, слава тебе Богу. Осужденных от нас забирали тоже, отсюда брали туда, на войну. Скинуть срок, скинуть судимость, это же, сами понимаете, это печать на всю жизнь. А так тебе чистый. Тоже берут убийцу, дают ему помилование и здрасте, на свободе. Молодец. Как так-то? Это нечестно. 2 человека у нас, да, уехало. 1 мобилизованный. До меня не достучались, я на работе был. Пошел. Я специалист. В войсках ФСБ служил. Ну что за безобразие такое? Хочется, чтобы это все закончилось? Что это такое? Ну и пи***й, извините, на обставить. Все-таки, ну, никуда без этого не деться. Отношения между Россией, с одной стороны, и Польшей и Финляндией, с другой стороны, они совершенно очевидно ухудшались по мере нарастания имперского реваншизма в политике Кремля. Речь идет не о том, что Россия хочет нести благо другим народам, а речь идет об элементарном стремлении к господству над другими народами, к тому, чтобы диктовать им свою волю, чтобы их контролировать и навязывать им те ценности, тот образ жизни, которые здесь считаются правильными. Большинство российских граждан, если и не активно как-то исповедуют вот этот имперский реваншизм, то, во всяком случае, его пассивно принимают. И это поднятая со дна души вот эта вот имперская муть, ее долго и упорно взбалтывали, начиная с нулевых годов. Теперь дошло дело уже до откровенных угроз такой говорящей головы Кремля, как бывший зиц-президент Дмитрий Медведев, который уже там грозит Финляндии всякими карами. Там Патрушев, по-моему, уже на эту тему тоже что-то с какими-то угрозами выступал. Конечно, первая реакция Кремля на заявку Финляндии о вступлении в НАТО вроде как постаралась смикшировать, заявив, что ну а что такого, с Финляндией у нас нет никаких противоречий, пусть они вступают куда хотят. Вот. Но это очень быстро испарилось, такая сдержанность, и сейчас, конечно, отношения будут очень напряженными. Z tym materiałem miałam dość ciekawy problem, ponieważ trochę trudno go sklasyfikować. Jest to niewątpliwy materiał o ludziach, o mieszkańcach dalekiej, biednej rosyjskiej głubinki, która graniczy z Finlandią, państwem dobrobytu i wysokiego poziomu życia. Jednocześnie ciężko powiedzieć, czy materiał chce nam pokazać przekrót społeczeństwa głubinki, od młodych do starych, od wojskowych do emerytów, z kilkoma przedstawicielami inteligencji gdzieś pomiędzy. Czy może raczej chce pokazać nam, jak rosyjski rząd traktuje mieszkańców głubinki i jakie jest podejście lokalnej władzy do problemów społeczności? A może po prostu chciał nam przedstawić kontrast i dać do zrozumienia, że nawet w głębokiej głubince ludzie w gruncie rzeczy wszystko rozumieją. I jest to ich całkiem sporo. Po prostu większość, dopóki nie spłonie im barak, preferuje siedzieć cicho, nie wychylać się i w spokoju oglądać telewizję. Zamiast tego materiału, pochodzącego z serii Pierek Rostak, Skrzyżowanie, tworzonej przez Nastajaszcie Jevremia, nie do końca jest określony.
Ma to być materiał o ludziach, którzy stoją na tym czy innym skrzyżowaniu czy rozdrożu i są w dość niejednoznacznej sytuacji. Co niewątpliwie dotyczy mieszkańców karelskiej Głubinki. Z jednej strony widzą, jak może wyglądać ich świat i jaki ma potencjał. Z drugiej strony są karmieni propagandą o perfidnym Zachodzie, który tylko czeka, aby ich powalić na kolana i narzucić swoją wolę. A tu jeszcze mają mnóstwo swoich problemów. Szczególnie, że istnieje poważny dysonans poznawczy dotyczący konfliktu na Ukrainie. Niezależnie jak postrzegacie ten materiał i jaka jest w waszej opinii myśl przewodnia, musicie przyznać, że rosyjska Karelia wygląda ciekawie. Z-propaganda jest tam bardzo wyraźna i powszechna, a sam materiał pozwolił nam zapoznać się z tokiem myślenia całkiem sporego grona dość barwnych postaci. Dziękuję i pozdrawiam.